Владимир Уйба заверил жителей Приполярья в том, что власти Коми сделают все для того, чтобы город получил второе дыхание. Так, правительством республики разработан план мероприятий по диверсификации экономики. Он рассчитан до 2026 года и уже утвержден Министерством экономического развития России. В этом плане большое внимание в виде конкретных инвестиционных проектов уделено как раз Инте, ведь она уже имеет статус сухопутной арктической зоны России. О том, как прошел рабочий визит главы Коми в приполярный город, Ксения Лосева. Свой рабочий визит в Инту глава Коми начинает с возложения цветов к мемориальному камню в сквере шахтерской славы. Здесь воссоздана настоящая техническая площадка угледобывающего предприятия. Вагонетки с углем, крепежные арки, горная техника и, конечно же, главный местный герой – шахтер. Все свидетельствует об уже ушедшей угольной эпохе. Следующая остановка – дорога до поселка Верхняя Инта. Именно она соединяет железнодорожный вокзал с городом. Уже не первый год участок находится в плачевном состоянии, а вместе с тем каждый день по нему в Инту доставляют продукты, а также ездят школьные автобусы. Ремонт здесь запланирован уже на следующий год. На это выделят средства из Республиканского дорожного фонда. У нас всего на 6,5 миллиардов рублей нужно школьные маршруты привести в нормативное состояние. То есть нам 5 миллиардов не хватит. Мы еще залезем в бюджет Республиканского дорожного фонда на 2023 год, на 1,5 эти недостающие миллиарда. Ну, с учетом материалы сейчас растут, строители, может и на 2. Но, тем не менее, основная львиная доля будет школьных маршрутов приведена в нормативное состояние в 2022 году. Встречи с местными жителями во время рабочих поездок в районы для главы Коми стали уже традицией, и Инта не исключение. Темы, волнующие общественников и просто неравнодушных граждан, самые разные. Это и ремонт ныне действующих социальных объектов, и строительство новой инфраструктуры, доступность медицины, обеспеченность мобильной связью удаленных населенных пунктов, переселение из ветхого жилья. Во всех вопросах прослеживается обеспокоенность за будущее родного города. Оно у Инты есть, говорит глава Коми. Все перевернуло, вот, указ о как раз арктических территориях. И вот это вот дало просто колоссальный импульс. И я думаю, что в этом сегодняшняя Инта и даже год назад это вообще разные Инта. И здесь сегодня у меня, например, абсолютно понятно, что мы сейчас выходим на взлет, и у нас очень хорошая перспектива. И это подтвердил министр экономического развития, что точно совершенно он видит перспективу в Инте, как именно в городе промышленном. Совсем недавно в Коми утвердили план диверсификации экономики республики, в том числе и моногородов. В документе 41 проект. 2 из них начали реализовывать как раз в Инте. Один из них – перезапуск завода железобетонных изделий, который будет выпускать железобетонную продукцию с учетом потребностей рынка на северных арктических территориях Коми и соседних регионов. В этом заинтересованы крупные компании, в том числе планирующие участвовать в строительстве северного широтного хода. Второй проект – это завод по производству карбидов кальция и ферросплавов. Там инвестиции до 3 миллиардов и создание рабочих мест под 1000. То есть это вот колоссальный прорыв. Почему? Потому что, во-первых, карбид кальция и ферросплавы – это полностью сегодня импортная составляющая. То есть в России это колоссальный дефицит и по одному, и по второму. И в основном это все заводится из-за рубежа. Соответственно, наш отечественный продукт сразу по цене демпингует любой завозной минимум на 20%, а по некоторым позициям до 50%. Перезагрузка приполярной Инты уже в процессе. А за глобальными изменениями, которые часто сопровождаются сложными цифрами и явлениями, постепенно будет меняться и простая бытовая жизнь. В этом плане очень важно получать обратную связь от самих жителей, а потому все предложения и идеи, озвученные на встрече, также будут взяты в работу. Глава Коми дал ряд поручений правительству региона и местной администрации. Ксения Лосева, телеканал Юрган, Инта.